водопад. Боимся, что стопчем ноги. Но все оделись очень удобно и легко. Набрали с собой провианта целую кучу. Буквально 3 мешка. И пошли. Всем удачи. Водопад? Ну, не знаю. Мы идем на водопад Учар. Еще 7 километров. Еще столько же. А 1,5. Дороги нет, но вы держитесь. Пропавшие экспедиции, часть 1. Пока все живы. Добрались до водопада.
стоим на Старочуйском тракте. Снизу виден новый тракт. А вот по этой дороге раньше ездили по этой дороге. Готово? Можно? Ехали, мы ехали. Заветами Игоря, посланные неизвестно куда в нужном направлении, две машины поднимались долго-долго в гору, пылили, тряслись, в общем-то, и уже подъехав к данной точке, задались вопросом, какого хрена мы здесь делаем. Потом все вспомнили, что Игорь очень хотел посетить моральник. Типа здесь круто, моралы, там кровь и все такое прочее. Вот. Но мы сюда приехали и, в принципе, Выяснилось, что моралов практически одни отрицательные результаты. Да, моралы куда-то ушли, моральные ванны уже слили, их месяц назад надо было принимать, потому что кровь уже не сливает. Вот. До Мультинских озер ходит шишига 2 часа, стоимость на человека 100 рублей, то есть, 1000 рублей, да, то есть в 10 утра она отсюда уходит, 2 часа едет, 5 часов там ждет и вечером возвращается. Нижнемультинская и Среднемультинская они рядом, а до Верхнемультинского еще 12 километров, и туда, соответственно, только пешком и с рюкзаками. Вот, купили какую-то хрень, Игорь, если надо. Называется красный корень и лечит практически от всех болезней. Так что попробуем, расскажем. В принципе, все, сейчас мы едем искать себе место для дневки на берегу Катуни и будем отдыхать. Всем спасибо, все свободны. Мы находимся в Верхнем Уймоне. Сейчас хотим посетить музей Рериха. Мы хотим посмотреть Денисовскую или Денисову пещеру. Не знаю, уже поздно, может и нас не пустят. Попробуем.
Мы проехали поселок Мамонтово. Сейчас хотим встать куда-нибудь на дневку возле какого-нибудь красивого озера. Не знаем, где вообще хорошие озера. Что-то едем, то ли подхода нет, то турбазы всякие. Сидим все с навигаторами, ищем. Ну, пока еще ничего не нашли, но будем пробовать. А где мы? Мы заехали на какую-то турбазу. Сейчас идем купаться в грязи, какие-то лечебные. Но опять всегда они лечебные. Вот сейчас покупаемся. И все. Не знаю, насколько эта грязь лечебная, но она здесь есть. Классно. Ну, собственно, что сказать. Все получилось как нельзя лучше, начиная как бы со сбора именно второй группы, да, прекрасная команда. Все замечательно, маршрут оказался интересным, сложным, необычным. Вот Букок очень понравился, Караген, то есть все понравилось, приобрели, я думаю, что опыт внедорожный, как бы, поездки и передвижения, вот, и все у нас получилось, все, что мы задумали, и все было супер, жаль, что все уже, в общем, практически закончилось, осталось как бы доехать до дома. Много выводов по машине мне, например, что надо сделать, ну, я думаю, у ребят тоже, вот. Ну, честно сказать, одна из самых лучших поездок. Спасибо. Жалко, что наше путешествие подходит к концу. Все было здорово. Ну, я считаю, что мы достигли тех целей, которые перед собой ставили. Самое главное — люди. Я считаю, что наша команда была на пике всех наших вершин. Замечательные люди, друг другу помогали, морально, физически. Мы довольны. Офигенно. Всем спасибо. Надеюсь, не последний раз встретимся в будущих путешествиях.